Всем привет! Меня зовут Анна. Хорошо ли меня видно и слышно? Пожалуйста, поставьте плюсики сразу в комментарии, чтобы мы понимали, все ли у нас с технической стороны правильно работает. Мы рады вас приветствовать на нашем прямом эфире. Сегодня мы поговорим о важной злободневной теме, о храпе. Уверена, среди нас есть и храпуны, и те, кто страдает от храпящих ночью близких или даже соседей. Такое тоже бывает. Компания Модана сделает лучшую медицину доступной, и с помощью вот такого вот познавательного проекта мы проводим онлайн-эфиры с врачами из очень разных сфер. Откуда же берется храп, насколько он вообще опасен, кто виноват, что с ним делать, нам сегодня расскажет наш замечательный спикер Олег Абрамов. Он лор-врач, член Американской академии отоларингологии. Мне нужно позаниматься с человеком, который поставит мне, как правильно произносить это слово. Член Израильской медицинской ассоциации и руководитель Центра оперативной отоларингологии клиники GMS. А пока мы ждем Олега в эфире, я напоминаю вам, что вы можете задавать вопросики и писать их в комментарии. И наш эксперт обязательно ответит на самые интересные, на самые злободневные вопросы от вас. Так что не стесняйтесь, пишите в комментариях. Олег. Здравствуйте, Олег. Рада, что у вас есть возможность поделиться с нашей аудиторией знаниями. Вы готовы? Да, я готов. Спасибо за приглашение. Супер. Я еще раз напоминаю нашим зрителям оставлять вопросы в комментариях, а пока я немножко вас помучаю. Итак, у нас сегодня очень-очень интересная тема, популярная на самом деле, это храп, все, что связано с сновидениями, даже название такое у нас с вами интересное, от смешных историй к нарастающей эпидемии. Так интригует достаточно. Давайте тогда, чтобы наших зрителей немножко развлечь, начнем с каких-то историй смешных про храп, которые вы нам анонсировали, которые относят, наверное, нас к истории этого явления. Да, действительно, храп и сновидения, они имеют большую популярность как и в современном обществе, так и в историческом значении, потому что издавна храп ассоциировался, допустим, в древности, в античном искусстве, он ассоциировался с божеством, с блаженством и со смертью. Храп всегда подразумевался, не храп, а сон подразумевался как отдых, вот, а беспокойный сон, он мог сопровождаться храпом и, соответственно, тоже в различных рисунках изображался как какое-то кошмарное сновидение. В частности, в других уголках планеты, в тех местах, где обитали племена хинду, было известно поверье о монстре, которого звали Кубхакарна. Этот монстр славился своим неотъемлемым аппетитом и был большим любителем долго и длительно спать. Возможно, он, конечно, храпел. Ученые считают, что это была первая документация о гипоталамическом ожирении и синдроме апноэ во сне. То есть некоторые люди считали, что храпеть во сне – это вообще норма, и так, в общем, раньше и было все. Вы знаете, до определенного момента действительно храпу не выделялись какие-то проблематичные факторы или не считалось, что это какая-то патология. Вот. До XIX века, до романа Чарльза Диккенса «Посмертной записке. Общество Пиквика». Вот. Это его первый роман, кстати говоря, в котором он описывал путешественников Англии того времени, которые любили изучать человеческую природу. И в своем романе он написал мальчика, который страдал ожирением, вот он изображен на картинке, страдал ожирением и имел очень беспокойный сон с прерывистым дыханием. Путешественников очень заинтересовало такое необычное дыхание во сне, вот, с прерывами, и он презентовал данную патологию английскому научному королевскому обществу, но, к сожалению, на тот момент не было признано коллегией данной патологии как что-то серьезное, и про храп забыли практически на 100 лет до середины 20 века. Вот. А когда вообще люди стали понимать, что это ненормально, что это нарушение сна? В принципе,
Очень долго действительно не рассматривали данный вопрос патологии, и было даже такое наблюдение, что в семьях храп страдал и дедушка, и отец и сын, и, собственно, эти семьи были с избыточной массой тела, и это действительно считалось нормально. Но с развитием человечества и развитием научно-технического прогресса стали отмечаться другие наблюдения, такие наблюдения, как снижение производительности на различных фабриках у людей, которые страдали недосыпом. Так, ранние исследования показали, что недосып даже на 1 час мог снижать производительность труда до 6% от одного человека. Вот. А если целая группа людей страдала недосыпом, то, соответственно, это очень сильно влияло на результаты производства. И параллельно также стали появляться другие сообщения о ДТП, о дорожно-транспортных происшествиях у людей, которые попросту засыпали во время вождения. И если это были, допустим, случаи водителей легковых автомобилей, то последствия были соответствующие. А если это вдруг возникало у водителей автобусов или еще страшнее у машинистов, то, естественно, последствия могли быть катастрофические. Ну, еще бы, какой кошмар. Ну, в принципе, понятно, почему храп начали изучать. А расскажите, в чем вообще обратная сторона храпа? Какие плохие стороны есть у этого? Да, действительно, с тех пор храп и нарушение сна стало пристально изучаться, и первыми врачами, которые стали изучать нарушение сна, были неврологи, которые занимались изучением работы мозга, в частности, использовали аппараты электроэнцефалографии, вот, и стали использовать такие аппараты во время сна. И усовершенствовать данный прибор, который впоследствии стал называться полисомнограф, и исследование сна стало называться полисомнография. Это исследование, во время которого происходит оценка работы сразу нескольких систем, системы дыхания, системы опорно-двигательного аппарата, в частности, мышечная система, вот, которая отвечала за дыхание, система нервная и сердечно-сосудистая система. Вот. И у таких людей с нарушением сна и с прерывистым дыханием стали отмечаться эпизоды остановки дыхания, то есть паузы дыхания, тогда, когда человек переставал получать кислород, и так на свет появился синдром обструктивного апноэ сна, или сокращенно назывался СОАС. То есть получается, что человек вообще не дышит и не получает кислород, и, в общем, и все остальные последствия, которые от этого идут, как-то звучит страшновато. Да, но не совсем так. То есть все-таки дыхательные движения происходят, и грудная клетка двигается. Это отмечали наблюдатели, которые проводили исследования сна, но при этом из-за сужения просвета дыхательных путей кислород, который поступал с воздухом, либо поступал частично, то есть на меньше, чем на 50%, либо полностью не поступал. Это связано с тем, что дыхательная трубка, она, конечно, не такая, как водопроводная трубка, то есть она не имеет железных остов у себя, и она склонна к коллапсу, то есть западению полному, в результате чего возникала, собственно, и вибрация стенок глотки, то есть дыхательного горла, которое приводило к храпу, или полное ее слипание, что, соответственно, приводило к апное. И этот вопрос далее стал изучаться, и, к сожалению, результаты этих исследований, первых исследований людей с нарушением сна и с кислородным голоданием дали очень катастрофические результаты, ошеломляющие результаты. Ну, то есть какие-то самые неблагоприятные последствия храпа и кислородного голодания, да, были выявлены. Да, стало известно, что люди с хроническим кислородным голоданием, то есть люди, которые постоянно храпят во время сна и у которых есть пауза в дыхании, у них возникает хроническая гипоксия. Гипоксия – это такой обобщенный термин, который объясняет, что концентрация кислорода в крови, она значительно снижается. И это снижение кислорода, на это организм реагирует достаточно болезненно.
он начинает продуцировать большое количество воспалительных веществ, так называемых цитокинов, которые уже оказывают пагубное влияние и на сердечно-сосудистую, и на нервную систему. В частности, происходит сужение сосудов, их сокращение, что приводит к гипертонической болезни. То есть ранее причины гипертонической болезни были неизвестны, а сейчас одна из причин гипертонической болезни как раз кислородное голодание, которое возникает во время сна. Другие проблемы, которые возникали из-за нарушения работы нервной системы, это нарушение проницаемости сосудов. То же самое сердечной системы, которое приводило к скоплению определенных веществ и образованию на них бляшек. И ранее известное заболевание атеросклероз, которое, собственно, приводило к сужению этих сосудов и являлось большим риском для инфарктов и инсультов, тоже получило известные для себя причины. Все это вместе, в принципе, называлось ишемическая болезнь сердца, и это наблюдается у людей не только пожилого возраста, но и, собственно, у людей средних лет жизни, и тоже является большим риском развития инфарктов и инсультов. Помимо этого, из-за нарушения работы нервной системы возникает нарушение работы и сердечной мышцы, что приводит к аритмиям, причем различные формы аритмии. Это атриальная фибрилляция или ventricularная тахикардия. Вот. И, что самое интересное, даже такие проблемы, как нарушение углеводного обмена, нарушение липидного обмена и нарушение усвоения сахара, что, собственно, может приводить к сахарному диабету, тоже сильно связано с храпом и с кислородным голоданием во сне. Поэтому влияние данной патологии на медицину, оно колоссальное. И с точки зрения здоровья человека, и с точки зрения медико-экономических вопросов, потому что современные затраты на лечение данного заболевания, они колоссальные. Да, действительно, это очень такая серьезная проблема, такой глобальный у нее характер. А как современная наука сейчас предлагает бороться с этой проблемой? Какие есть способы борьбы? Мы хотели бы, конечно, еще некоторый момент уточнить по поводу дополнительных изучений, которые проводились у пациентов с нарушением дыхания во сне и с кислородным голоданием, с ростом знаний о том, к чему приводит данная патология, а также появились данные о том, что распространенность данной патологии, она колоссальная. Ранее бытовало мнение о том, что данная патология наблюдается только у пожилых людей и у людей с избыточной массой тела. Но, как показывают современные научные данные, это наблюдается также и у людей среднего возраста. Вот. Более того, эта проблема затрагивает не только самих храпящих людей, но и их окружение, в частности, их вторых половинок, их жен, их работодателей и их семей. Данная проблема приводит к натяжению отношений в семье, к недопониманиям, к фрустрации. И по некоторым данным она может быть причиной даже развода, вплоть до 25% случаев. Не сама патология, а нежелание лечить, потому что сам храпящий человек, конечно, не слышит свой храп и не всегда понимает, что это может приводить к очень большому дискомфорту людей, которые его окружают. Ну да, естественно, ему-то не мешает. Вот у нас проходил еще опрос в группе, и он показал, что 34% проголосовавших у нас, наших сегодняшних зрителей и слушателей, они каждую ночь мучаются от храпа супруга, поэтому как раз-таки вот у них есть такая большая опасность попасть в этот процент. Да. Видите, то есть это действительно подтверждается не только исследованием, но и социальным опросом, потому что это действительно проблема, которая ранее была менее осознана человечеством. Сейчас это действительно какая-то нарастающая эпидемия. И вопрос первый, который возникает в таких семей, наверное, к кому обратиться. Потому что очень много врачей могут, в принципе, заниматься данной патологией. Это не только неврологи, сомнологи, это и кардиологи, и пульмонологи, и обычные терапевты, и эндокринологи, потому что, как мы видели,
влияние храпа, оно все-таки и кислородное голодание мультисистемно. Вот. Почему все-таки лор-врачи? Лор-врачи, как наши специальность, она издавна содружественна, и мы давно-давно занимаемся лечением как острых, так и хронических воспалений и заболеваний дыхательных путей. Так как все-таки храп, кислородное голодание – это проблема верхних дыхательных путей, поэтому центральную позицию в диагностике и лечении данной проблемы все-таки должна отдаваться лор-врачам. Но без врачей других специальностей мы, конечно же, не справимся. Мгм. А вот тут у нас в комментариях человек пишет, что муж ходил к лор-врачу, но сказали, что они не занимаются храпом. Вот, и спрашивают, к какому еще врачу можно пойти. Довольно странная, мне кажется, ситуация, учитывая, что к кому же еще, да, действительно. Начинать, Знаете, наверное, надо с лора. действительно, храп сам по себе, он может скрывать в себе просто привычку, так называемый habitual snoring, то есть это привычный храп, который не скрывает собой вот этот синдром кислородного голодания. Поэтому первичную диагностику и самую главную диагностику в данной ситуации требуется проводить у невролога-сомнолога. Это доктор, который будет рекомендовать исследования, хотя, в принципе, лор-врач тоже может рекомендовать это исследование. Ранее мы сталкивались с ситуацией, что вот эта лаборатория сна, она не такая была доступная, и ее действительно нужно было искать в определенных неврологических диспансерах. Сейчас что не так. Сейчас с развитием частной медицины эти аппараты стоят в достаточно большом количестве в разных местах. Вот, даже можно проводить такое исследование на дому. И первая и самая главная диагностика храпа и синдром кислородного голодания – это полисомнография. То есть этот тест сможет дать ответ на вопрос, есть ли у человека храпящего синдром кислородного голодания, или это все же обычный храп. И дальнейшая тактика уже будет зависеть от того, насколько выражен этот синдром кислородного голодания. Да, достаточно быть простым математиком, чтобы понять, насколько сильно может помочь данный тест понять, как страдает человек. В среднем пауза в дыхании, которая возникает во время синдрома кислородного голодания у взрослого человека, она длится примерно 10 секунд. Если сложить э, таких эпизодов в час примерно 30, то есть если у человека во время исследования во сне наблюдается 30 эпизодов апноэ, то есть кислородного голодания, каждый, который длится по 10 секунд, то это получается 300 секунд за час человек не дышит во сне, не получает кислород. Это 5 минут. Если это умножить на 8 часов сна, то получается, что целых 40 минут человек не получает кислород. И это, конечно, колоссальное влияние оказывает на работу, как мы уже поняли, всех других систем. Поэтому, наверное, лор-врачу все же проще получить данный результат и получить данного пациента уже с проведенным исследованием. Далее лор-врач должен оценить проходимость дыхательных путей. Так как полость носа – это первый эшелон на пути дыхательных путей, такие проблемы, как искривление перегородки носа, гипертрофия носовых раковин, полипы в полости носа или различные образования в носоглотке, в частности, аденоиды у детей, вот, или остаточная аденоидная ткань у подростков, это те первые целевые участки, на которые должно быть направлено хирургическое лечение. И лор-врач, естественно, обязан их корректировать. Далее, если не помогает данная тактика, требуется проведение специального теста, который в свое время произвел революцию и сейчас обязательно должен использоваться в обиходе каждого лор-врача. Это диагностическое исследование во сне. Оно проводится в операционной, и анестезиолог дает специальный препарат, благодаря которому человек засыпает. Засыпает, и создаются условия, максимально приближенные к естественному сну. В этот момент у нас есть специальное оборудование, такая гибкая камера. Она проходит через дыхательные пути, верхние дыхательные пути, то есть до гортани, и показывает те участки, которые сужаются. И данный тест позволяет понять, где еще возникает сужение и какое еще место необходимо
направить хирургическое лечение. Вот. Но про хирургическое лечение, наверное, поговорим чуть попозже. Я хотел бы, в принципе, рассказать о основных стратегиях, которые используются сейчас для лечения данной патологии. В первую очередь, это понимание о том, какие последствия могут возникать у данной патологии, если ее не лечить. Мы уже их всех с вами разобрали. Это инфаркты, инсульты, это дорожно-транспортные происшествия, это нарушение работы почек, вот, это сахарный диабет и все вытекающие из этого последствия. Второй момент, который хотел бы сказать, это проблема все-таки обратимая. И если вовремя обратиться к неврологам, продиагностировать данную проблему, получить данные о том, какая тяжесть данной проблемы и начать лечение, то все-таки это позволяет восстановить продуктивность на работе, восстановить отношения с семьей и улучшить качество жизни. И третий момент – это все-таки персонализированный прицельный подход к каждому индивидуальному пациенту. То есть мы не можем применить все методы лечения, которые будут в следующем слайде, для всех пациентов. Мы должны индивидуально разобрать параметры каждого пациента, то есть понять, есть ли у него избыточная масса тела, есть ли у него увеличенные миндалины, есть ли у него искривление перегородки носа. И уже тогда, так сказать, таргетированно использовать лечебную стратегию. Да, расскажите, пожалуйста, подробнее, какое бывает лечение. Нас тут еще задают вопросы, есть ли какие-то универсальные упражнения от храпа. Мне кажется, что здесь как раз вы, наверное, это затронете. Да, прежде всего, очень часто обращаются на консультацию и считают, что я дам какую-то волшебную таблетку, или дам какие-то упражнения, или что-то отрежу, в конце концов, и проблема решится, и воцарится дома тишина. Нет, к сожалению, лечение храпа – это лечение комплексное. И все, что мы видим здесь на слайдах, это все не одно из данного списка, а все должно соблюдаться. И от соблюдения данных параметров будет зависеть долгосрочная эффективность лечения храпа. Рекомендации Американской академии гастроэнтерологов строго запрещают употребление пищи за 3 часа до сна. Почему это важно? Потому что переполненный желудок, он обязательно будет давить на привратник пищевода или сфинктер, как его называют, что будет приводить к забросу пищи, которая недопереварилась, на поверхность горла и вызывать отек и дополнительное сужение просвета дыхательных путей, что, естественно, будет способствовать храпу. Поэтому человек, который поел и лег спать, скорее всего, будет храпеть. Алкоголь – это, в принципе, независимый фактор храпа. Алкоголь приводит к расслаблению мышц и мягких тканей глотки, в особенности мышц языка. Мы знаем, что язык – это мышечный орган. Вот. И западение языка, естественно, будет приводить к сужению просвета дыхательных путей и, как следствие, к развитию кислородного голодания. Курение, оно также способствует к повышению натяжения тканей и к небольшому отеку, скоплению или выработке слизи, который тоже будет сужать и носовые ходы, и, собственно, стекать вниз и скапливаться в нижних отделах, который тоже, соответственно, будет приводить к этим проблемам. Активный образ жизни. Активный образ жизни не подразумевает, что вы должны ходить с того момента, как проснулись, до того момента, как вы ложитесь спать. Активный образ жизни подразумевает регулярное занятие спортом, как минимум 3 раза в неделю. Вот. Особенно у людей с избыточной массой тела. Исследования отмечают строгую взаимосвязь с набором массы тела и с появлением храпа и, как следствие, кислородного голодания. Поэтому данный вопрос также может быть решен через обратную пропорциональность, то есть через снижение массы тела. И исследования и научные данные четко показывают, что снижение массы тела хотя бы на 10% уже позволяет значительно снизить интенсивность храпа и апноэ во сне и улучшить качество сна у таких пациентов. Гигиена сна – это очень красивый термин, который подразумевает проветривание комнаты, укладывание спать
отход ко сну в определенное время, вот, отсутствие каких-либо внешних раздражающих факторов, вот, правильное использование подушки, то есть ортопедические подушки, которые не приводят к сужению просвета дыхательных путей, вот, которые достаточно широко представлены сейчас на рынке, и это значительно улучшает проходимость дыхательных путей во время сна. Если соблюдать все эти правила, то, в принципе, вопросы лечения храпа и обструктивного апноэ сна, они решаемы. Но часто бывает так, что после того, как я все это озвучиваю, пациентам они, конечно, расстраиваются и могут дальше больше не прийти на прием, ожидая какой-то хирургический подход или какой-то таблетки, которые улучшат проходимость дыхательных путей. Ну, конечно, это ж нужно заниматься этим, нужно что-то делать. Но вот тут у нас как раз спрашивают, есть ли какие-то упражнения. Я предполагаю, что под упражнениями люди понимают какие-то, возможно, физические даже штуки, которые можно делать, или такого вообще не существует? Вы знаете, действительно есть какие-то упражнения, но это упражнения, которые имеют низкодоказанную эффективность. Мгм. То есть какие-то поглаживания шеи, они, возможно, и могут улучшить тонус мышц, вот, но основная проблема – это объем шеи. И исследования показывают, что объем шеи более 40 сантиметров, он строго ассоциирован с давлением мягких тканей, а именно жировой тканью дыхательных путей. Наш дыхательный просвет, он всего-то около 4 сантиметров в различных отделах, где-то еще уже. И у людей с повышенной массой тела или с большой окружностью шеи данные ткани проседают, то есть когда мы лежим на спине, и, естественно, сужают просвет. Поэтому здесь я больше делал акцент на физических нагрузках, нежели чем который будет приводить непосредственно к уменьшению жировой ткани в области шеи и уменьшению жировой ткани в области языка, что будет самостоятельно улучшать просвет дыхательных путей. Понимаю. А если все же говорить про там нехирургическое лечение, я так понимаю, эти методы, они помогут, да, в излечении от храпа, но многие люди, как вы правильно сказали, хотят, чтобы им сделали операцию и все было хорошо, либо да, какой-то другой волшебный способ, который поможет им. Есть ли нехирургическая возможность, потому что многие тоже и боятся идти к хирургу, это все-таки операция, наркоз и так далее. Абсолютно верно. Действительно, есть, более того, пациенты, у которых есть риски выполнения хирургии, люди, которые уже перенесли инфаркт или инсульт, то есть они находятся в группе риска для проведения каких-то хирургических вмешательств под наркозом. В принципе, самый золотой стандарт нехирургического лечения храпа и синдрома апноэ во сне был разработан неврологами-сомнологами. В то же время, когда проводились первые исследования с помощью полисонографии, был разработан аппарат CPAP. Это английская аббревиатура, которая подразумевает постоянное положительное давление в верхних дыхательных путях. То есть данный аппарат, он представляет собой маску, которая одевается на лицо и закрепляется резинкой на затылке. Вот эта маска, она имеет трубочку, которая идет к аппарату, который, собственно, постоянно нагнетает воздух в верхние дыхательные пути. И человек, который использует ее, в момент перестает храпеть, в момент перестает получать кислород, извините, в момент восстанавливает получение кислорода так, как это должно быть. Вот, и этот аппарат при регулярном использовании, то есть при постоянном использовании, улучшает и качество жизни, и производительность на работу, и отношения в семье. Но этот аппарат имеет определенные ограничения. Во-первых, если есть какие-то проблемы с дыхательными путями, такие как искривление перегородки, или хронический ринит, или хронический гайморит, то данный аппарат не всегда будет удобен для пациента. Вот. Во-вторых, он сам по себе немного шумный. Ну, те первые модели, которые были разработаны, они были немного шумные. Вот, поэтому современные модели, они гораздо более тише работают и могут быть абсолютно спокойно использованы. Единственный момент, который следует всегда обсуждать с пациентами при рассмотрении данного вида терапии,
этот аппарат не дает какой-то запас. То есть, когда вы снимаете его на следующий день, попытаетесь заснуть без него, все равно будет храп и все равно будет западение. Поэтому данный аппарат, он рассматривается как постоянная терапия, и данный аппарат, он рассматривается некоторыми пациентами как приговор. Приговор до конца жизни использовать данное устройство. Но небольшая хирургическая коррекция носовой перегородки или коррекция внутриносовых структур значительно повышает compliance, или, то есть удовлетворенность пациентов от данного аппарата. Вот, поэтому в любом случае этот аппарат не единственный, или, то есть не только не хирургический метод, а комплексный и хирургический, и нехирургический метод может на некоторых пациентов оставить самый лучший результат. Также в последнее время стали разрабатываться ортодонтические капы. В частности, наша клиника сотрудничает с определенными стоматологами, которые могут использовать такие капы. В чем их смысл? Смысл их в том, что если у пациента нет проблем с носовым дыханием, нет проблем с мягким небом, а, допустим, есть проблемы с корнем языка, и возникает западение корня языка во время сна, ортодонтический кап – это специальный аппарат, который ставится на зубы верхней челюсти и нижней челюсти, подтягивает корень языка вперед, и это позволяет безоперационно открыть дыхательные пути и улучшить проходимость, тем самым избавив их от мучительных операций на корне языка и улучшить качество сна. Также нехирургическим методом лечения относится нейростимуляция. Нейростимуляция, она продолжает изучаться и продолжает использоваться как пробный метод лечения. Вот, в частности, 2 года назад немцами был разработан такой аппарат, который клеится на шею, и он контролирует положение языка с помощью электрического импульса, который не позволяет пациенту проснуться, но во время снижения концентрации кислорода в крови этот аппарат фиксирует критическое снижение концентрации кислорода в крови, дает разряд на мышцы языка, и язык подтягивается, тем самым останавливая проходимые дыхательные пути. Данный аппарат пока продолжает исследоваться, и он не входит в страховые выплаты, но, тем не менее, к нему относится, он считается как будущее нехирургическое лечение храпа. Вот. А так, хирургия храпа, она, конечно, многоуровневая, она может затрагивать и полость носа, носоглотки, и мягкое небо с ротоглоткой, вот, и хирургия гортани, а также пациенты с морбидным, так сказать, болезненным ожирением, то есть у которых масса тела достаточно высокая, требуется бариатрическая хирургия, то есть это хирургия, которая направлена на уменьшение объема желудка, после чего похудание будет гораздо проще выполнимо, нежели чем регулярные физические нагрузки. Спасибо большое за такой подробный экскурс по возможным методам и хирургического, и тоже хирургического вмешательства. Я предлагаю потихонечку переходить к вопросам от наших замечательных зрителей и слушателей. Они очень много всего интересного спрашивают. Предлагаю начать про, наверное, самую, ну, возможно, это мой такой профанский взгляд, возможно, самую частую причину возникновения храпа – это искривленная перегородка. Вот люди пишут, что Лор сказал, что нужно подрезать раковины. Это может помочь от храпа. Перед этим делали перегородку. Вот какие-то раковины предложили человеку подрезать. Расскажите, может ли это помочь? Да, конечно, конечно. Раковины, мы, если бы представили анатомическим полость носа как комнату, то перегородка, она разделяла эту комнату на правую и левую половину. Так вот, на боковых стенках данной комнаты имеются такие полочки, вот, которые свисают, и они, в отличие от перегородки, которая имеет твердую структуру, и чтобы ее скорректировать, ее, естественно, нужно сломать, раковины, они представляют собой мягкотканные структуры, которые у некоторых пациентов подвержены гидростатическим изменениям. Что это значит? Это значит, что когда они ложатся, эти раковины начинают надуваться, как шарики, и сужать просвет этой комнаты, в результате чего такие пациенты начинают задыхаться или, наоборот, тяжелее дышать в лежачем положении.
Так вот, хирургическая процедура, которая направлена на уменьшение объема этих носовых раковин, показала значительное улучшение дыхания и качества сна. Вот. Но, в принципе, современная тактика, она не рассматривает коррекцию перегородки без коррекции носовых раковин. Это делается всегда совместно. Поэтому, если была проведена коррекция перегородки, то, возможно, эффект на дыхание во сне и на храп будет неполноценным. Поэтому действительно данному пациенту требуется дополнительная коррекция носовых раковин. Мгм. А если говорить про искривленную перегородку, обязательно ли делать операцию или можно без хирургического вмешательства здесь как-то обойтись? Очень важно провести осмотр всего отдела перегородки, потому что полость носа, она подвергается различным динамическим, воздух, который попадает в полость носа, он подвергается различным динамическим воздействиям, он может и закручиваться, и идти по стенке. Это особенности физики, мы не будем давать сейчас в такие подробности, но есть такие искривления перегородки, которые обязательно требуется исправить для того, чтобы улучшить носовое дыхание. А есть такие изменения в узоре перегородки, которые трогай, не трогай, и дыхание не изменится. Мгм. Печально. А вы Сегодня рассказывали... посмотреть Мгм. всю перегородку, чтобы понять, какой тип искривления и ответить на вопрос. Мгм. Вы еще рассказывали про интересные исследования, которые можно провести, да, про диагностику причин рака. Вот интересуется, где именно можно провести такое исследование. Расскажите, пожалуйста, какие-то специализированные клиники, может быть, у вас в клинике это возможно. У нас в клинике это делается абсолютно свободно. Вот, насколько мне известно, некоторые другие клиники тоже могут производить такое исследование. Оно не требует большой или какой-то глубокой подготовки, достаточно анализа крови и ЭКГ. Вот, оно проводится обычно натощак, оно проводится в затемненной обстановке, в операционной. Вот, мы уточняем у пациента, в каком положении он привык спать. Ну, и всегда проводим данное исследование на спине и на боку. Проводится оно всего лишь 10 минут. Мы даем достаточно небольшое количество снотворного препарата, которое создает условия, максимально приближенные к естественному сну. В этот момент пациент начинает храпеть, и этот храп и этот сон, который не, то есть в этот момент я не смогу его разбудить, то есть это неуправляемое. Извините, это управляемая седация, то есть введение эндоскопа или каких-то раздражителей не разбудит пациента. Вот, и это тест, короче, который даст ответ на вопрос, где возникает сужение. То есть Мгм. есть некоторые пациенты, которым я не могу рекомендовать хирургию носа без дополнительного обследования других отделов дыхательных путей. Если заинтересовала данная процедура, то можем провести у нас без проблем. Телефон для записи висит на экране. Ну, Мгм. можно его потом предоставить, соответственно. Да, конечно, Исследование, если кого-то заинтересует, пишите в комментарии, мы обязательно вам да. скинем Если контакты клиники. искать это исследование в Гугле, то оно называется «Диагностическое исследование верхних дыхательных путей под медикаментозной седацией». В английской Мгм. терминология называется гораздо проще, DICE, Drug Induced Sleep Endoscopy, но в нашей терминологии она будет звучать именно так, то есть исследование дыхательных путей под медикаментозной седацией. Мгм. Понятно. А если говорить еще про причины храпа, может ли неправильный привкус вызывать храп? Абсолютно верно. Вот. И в Америке, помимо Американской академии медицины сна, появилось новое ответвление, которое называется Американская академия дентальной медицины сна. Это как раз-таки те стоматологи, ортодонты, которые проходят дополнительную специализацию по сомнологии, и они специализированы и могут разрабатывать специальные капы, которые могут изменять прикус и которые могут подтягивать корень языка или, изменяя прикус, улучшать проходимость дыхательных путей. Скажем так, данная тематика гораздо более важна для детей, потому что дети
которые страдают нарушением дыхания во сне, из-за увеличенных аденоидов и миндалин склонны к развитию нарушения прикуса. И здесь уже без устранения нарушения прикуса одной лишь операции по удалению аденоидов и миндалин помочь невозможно. Поэтому нарушение прикуса, конечно же, это одна из тоже важных причин, которая приводит к храпу и к обструктивному апнее сна. Мгм. Вот еще интересный вопрос, ну, такой, мне кажется, сложно диагностируемый по просто вопросу, который человек написал в комментариях. Человек жалуется: у меня в носоглотке как будто стоит клапан. Может, от этого храп? Что там может быть? Какой-то нарост? Снимок ничего не показал. То есть уже снимок даже делали. Вы знаете, скорее всего, речь идет о большом сгустке слизи, которая настолько густая, что он не двигается ни вперед, ни назад. И это так называемый синдром постназального затека. Он как раз-таки рассказывал о том, что может приводить к скоплению слизи, может приводить к сужению просвета и, возможно, тоже приводить к храпу. Но здесь без осмотра я не рентгенологического, без осмотра эндоскопического я не смогу ничего сказать. И Мгм. если речь идет про храп, то здесь тоже очень важно провести эндоскопическое исследование в медикаментозном сне. Мгм. Понятно. Хорошо, спасибо большое. То есть советуем все-таки еще раз сходить к врачу. Еще вопрос. Могут ли быть мигрени, связаны с храпом? Вы знаете, таких взаимосвязей не было отмечено. Мгм. Понятно. А, так, и интересует людей алкоголь. Насколько сильно алкоголь влияет на храп? Мы немного затронули эту тему уже сегодня, когда мы рассказывали о том, что мышцы расслабляются. Но вот у меня, например, муж всегда храпит, когда немножко даже выпьет. Каждый раз. А обычно вообще не храпит. Это почему так происходит? Очень люблю обсуждать эту тему со своими пациентами. Вот, то есть они проходят какие-то диагностические тесты у нас, они проходят полисонографию, они проходят эндоскопическое исследование во сне, они записываются на операцию, они проводят операцию, мы добиваемся какого-то результата. Потом они приходят через некоторое время и говорят: вот мы храпим, да. Я говорю: а в чем проблема? Ну, был какой-то корпоратив, мы выпили и, собственно, начинаем храпеть. Ну, выпивать алкоголь и лечить храп – это как Марс и Юпитер, собственно. То есть здесь можно ничего не лечить, продолжать пить, и храп в любом случае будет продолжаться. Да, действительно, мы затрагивали эту тему во время нашей презентации. Алкоголь – это независимый фактор храпа. Вот, он сильно влияет на расслабление мышц, и не только мышц горла, также мышц пищевода. Он провоцирует и заброс содержимого из желудка, который я рассказывал, тоже приводит к сужению дыхательных путей, и непосредственно расслабляет мышцы дыхательной мускулатуры, которая еще больше подвержена коллапсу, сужению дыхательного просвета и усилению храпа и апноэ. Поэтому алкоголь, люди, которые выпьют, они, причем нет таких исследований, когда вот этот безопасный промежуток, чтобы выпить и не храпеть. Такого, к сожалению, нет. Скорее всего, любое вечернее выпивание будет провоцировать храп. Мгм. Понятно. Интересно. Для нас, мне кажется, для русских людей это очень сложный вопрос. Что же все-таки важнее, да, храп или иногда немножко выпить? Ладно, здесь еще есть такой ряд вопросов про детей и детский храп, что тоже очень интересная тема. Переходя от таких сложных взрослых тем, переходим к детскому храпу. Стоит ли переживать, если храпит ребенок? Вы знаете, я не только занимаюсь взрослой отоларингологией, но и детской отоларингологией. Вопрос детского храпа – это вопросы абсолютно имеющие разные причины, имеющие абсолютно разные последствия. Я, наверное, хотел бы предложить отдельно встретиться и обсудить вопросы детского храпа и детского нарушения дыхания во сне, потому что они немножко варьируют, и лечение, конечно же, немножко отличается. Да, ответ на вопрос – да, следует беспокоиться. Почему следует беспокоиться? Потому что тот же самый храп у ребенка приводит к тому же самому кислородному голоданию. Кислородное голодание у взрослого человека и кислородное голодание у ребенка – это абсолютно разные по последствиям проблемы. И исследования отмечают, что это
это может приводить вплоть до 10% к замедлению развития и умственного, и физического развития. То есть эти дети выглядят слабее, меньше, чем другие дети. Вот, у этих детей возникает так называемый chronic nasal disease, то есть хроническая дисфункция носа. У них выдвигается нижняя челюсть вперед, у них значительно изменяются нарушения расположения челюстей и развивается нарушение прикуса. Вот, причем после устранения причин храпа изменение прикуса будет уже заниматься, будет уже отходить в отдельную область ортодонтию. Поэтому любой ребенок, который храпит, начиная и не простужен в этот момент, естественно, потому что простуда в любом случае будет независимым фактором храпа у детей. То есть любой храп, который длится более 2 недель, требует осмотра детского отоларинголога. Мгм. Спасибо большое. Это, мне кажется, важная информация для наших слушателей. А скажите, пожалуйста, как влияет вообще на жизнь, если человек храпит с самого детства? Вот, видимо, родители не обратили внимания, и все это дальше пошло по нарастающей, и до сих пор, уже во взрослом возрасте, человек мучается от такого явления. Это хороший вопрос. Действительно, для некоторых людей храп протекает незаметно и, можно так сказать, хотя это некорректно, безобидно. Вот, для некоторых людей храп является причиной всех вот этих вот проблем, которых я описал. Поэтому самая главная задача в данной ситуации – это заставить себя прийти на осмотр к доктору. Мгм. Да, чтобы Э, причину узнать. Да, то есть, если человек не чувствует никаких проблем, которые вызываются храпом, то в данной ситуации можно описать это с двух сторон. Это либо просто привычный храп, который Мгм. давно известно описан в терминологии, он связан с какими-то анатомическими особенностями дыхательных путей. Или второй момент – это пресимптоматическая стадия обструктивного апноэ сна. То есть это та стадия, на которой еще нет таких проявлений, как гипертония, нет таких проявлений, как нарушение углеводного обмена, который приводит к сахарному диабету. То есть это еще не те проблемы, которые могут приводить к дорожно-транспортным происшествиям, снижению производительности, но, возможно, если сейчас их нет, то через некоторое время они возникнут. Поэтому в любом Мгм. случае это не та эпоха и не тот период жизни, когда мы можем закрыть на глаза и подумать, ну, типа, как раньше было, так, соответственно, и сейчас. Вот. Ну, ничего ж не происходит. Действительно. Да, да. Поняла. А вот человек начал храпеть, девушка начала храпеть, когда была беременная, и продолжает сейчас храпеть после родов. Спрашивает, почему это так, или нужно ли идти к врачу, беспокоиться, или это пройдет само собой. Здесь, скорее всего, речь идет о каких-то гормональных изменениях, которые возникли во время беременности, в частности, во время работы эстрогена, прогестерона, возникает нарушение проницаемых сосудов, которые обильно находятся в полости носа, что приводит к отекам. Отекам полости носа и затруднению дыхания. Это может не ощущаться во время бодрствования, то есть в течение дня, но во время лежания, как я говорил, возникают дополнительные отеки, которые уже более сильно влияют на сужение просвета дыхательных путей и, как следствие, на возникновение храпа. Если это сохраняется после беременности, то есть когда гормональный фон восстановился, это тоже причина для обращения к врачу. Мгм. Понятно. И давайте последний вопрос, такой самый, наверное, любимый ваших пациентов вопрос. Может ли храп пройти сам собой? Вы знаете, я думаю, что здесь речь идет больше про простудные заболевания. Простудные заболевания – это самая безопасная причина храпа. То есть действительно возникает отек, возникает э, сужение просвет дыхательных путей и храп. И после выздоровления храп проходит самостоятельно. Второй момент, когда он может самостоятельно пройти, это изменение образа жизни, о котором мы, собственно, говорили. Можно еще раз на него вернуть слайд. Вот, это не есть за 3 часа до сна. Вот, алкоголь, активный образ жизни, снижение массы тела,
Вот, терапевт, любой терапевт сейчас способен самостоятельно рассчитать индекс массы тела. Вот, и по этому индексу массы тела можно определить, какие целевые веса должен достичь человек для того, чтобы самостоятельно, то есть без дополнительного вмешательства врачей, избавиться от храпа. То есть это Мгм. возможно, что он проявит сам, но для этого надо что-то приложить. Как-то Поработать над собой. изменить свой образ жизни. Да. Понятно. Спасибо вам большое, Олег, за то, что вы поделились своими знаниями, умениями, ответили на вопросы наших зрителей. Спасибо всем вам, что вы были с нами. Пишите в комментариях свои впечатления и те темы, которые будут вам интересны вообще для дальнейшего изучения с нашими экспертами, будь то детский храп или какие-то еще темы. Мы будем всегда рады найти для вас самых интересных экспертов в проекте «Маданос делает медицину доступной». На этом мы с вами прощаемся. Олег, вам слово. Спасибо большое, будьте здоровы и не откладывайте визит к врачу, потому что вовремя назначенное лечение может избавить вас от катастроф, которые может возникнуть в дальнейшем. Спасибо вам большое.